Всем здравствуйте! Сегодня у нас 8 мая, а это означает День Трансера. Все, кто слушает стиль транс, хочу поздравить с этим праздничком, пожелать здоровья, успехов, удачи и побольше качественного транса. Для тех, кто не в курсе, День Трансера пошел с 2007 года на форуме extradj.com. Предложили 8 мая сделать День Трансера, потому что Армин приехал 8 мая в Киев. И с тех пор э, начали отмечать этот праздник. Хочу э, рассказать, как я пришел к трансу. А, Еще в детстве папа включал э, Жан -Мишель Жаро и Space. Конечно, это не такой транс в понимании, но что-то такое трансовое было в звучании этих композиторов. Потом э, я слушал Рамштайн, потом Аллигатора. Э, когда я... Еще не понимал, что есть электронная музыка, которая, которая делится на драм эн бейс, техно, на транс и так далее, хаос. И как-то в 2005 году я крутил дискотеку, подходит ко мне парень выпивший, дает мне диск и говорит, поставь этот диск, я говорю, что на нем. Он говорит, диджей тест. Я говорю, да, я такого не слышал, Ты что, это лучший диджей в мире? Окей, я включаю диск, там трек Adagio for Strings Tiesto, естественно вся дискотека в недоумении, что это такое, я ему говорю, понимаешь, что никто танцевать под это не будет, а, ну окей, я говорю, вот диск, по а мне оставляй себе диск, и как-то я приезжаю в Одессу, включаю KISS FM, и там вот это идет фоновая музыка и реклама, диджей Тиесту, кращий диджей Свиту у Киеви. Думаю, ничего себе, что за диджей Тиеста? Потом я включаю телевизор, СТБ или новый канал, не помню, и там обратно эта реклама. В Палате Спорта, по-моему, или в МВЦ, я уже не помню. 17 сентября, по-моему, диджей Тиеста. Ну, я... Вот этот трек, конечно, самый для меня лучший всех из трансовых. К сожалению, тест уже не играет транс. И потом чуть позже я для себя открыл еще одного исполнителя, это Армина Бюрена. Потом я понял, что есть целая отрасль, можно так назвать транса. Раньше, конечно, транс был другой, сейчас он уже более попсовый. Раньше это был underground, сейчас уже его смешали и с Электро, и с попсой. И понятно, что композиторы хотят быть популярнее, и Армин, наверное, больше всего сделал для этого. Потом в 2007 году я поехал на тиеста Elements of Life. Он привозил с собой в Киев альбом. И когда я приехал, это первый был мой масштабный такой концерт. 15 тысяч человек я пришел, зашел. Ну и когда я мечтал его увидеть, видел только по телевизору клипах, а потом, раз он вживую, музыка, которая тебе нравится, это просто непередаваемое ощущение. Это просто ты в толпе, и вся толпа э, сходит с ума. Это не то, что на дискотеках обычно, где люди приходят, кто напиться, кто потанцевать, кто снять девочку, кто снять мальчика, кто подраться, кто украсть телефон. А здесь пришли только тупо ради одной идеи оторваться. Причем многие почему-то думают, что трансеры или клаберы употребляют наркотики поголовно. Это не так. Да, есть такие, которые употребляют. Но Думаю, 60% людей там чистые, но чистые, мягко сказано, в основном могут быть под алкогольным опьянением. Потом я познакомился с одесским организатором транс-вечеринок, это Ян Пропелер. Он меня пригласил в ВКонтакте в группу TransIndustry, по-моему, и как-то я так стусовался с этой компанией. Потом познакомился с Артуром Эйфорией это потом Лютый, Андрей Райский, диджей. И так мы ходили в Одессу благодаря Вячеславу Басу. Он работал тогда в Баунти. Он привез Энди Мура. Тогда он 30 место занимал в мире. Кьяу, Эльберта, Марка Ви, помню, летом, благодаря Кате Баланчук, Дацуленко и Мы пошли, помню, потусили. Но потом потихоньку. Ну, в Одессе как бы не сильно транс был популярный. В Киеве редко проводили мероприятия, вот Global Gathering, Armin Only. Потом я услышал трек. Вернее, клип назывался он Пятница. Это оказывается sensation сен Это изначально трансовый был ивент, но потом он перешел в хаос. Я, наконец-то, дождался, что его привезли в Украину. Вот с 2007 года по 2013 год Украина семимейными шагами развивалась в клубном направлении. Меня это очень радовало. Помню, как на первом Global Gathering я приехал в 2008 году. bass Arena была такая маленькая. Я туда пошел посмотреть, чисто поржать с тех, кто так, ну, танцует вообще по Base. В 2010 году у них была просто уже отдельная сцена. И там настолько было для людей, которые любили драм-н-бейс и дабстеп. То есть, ну, просто развивалось все. Пока Украина не выбрала другой путь развития, к сожалению. Вот только Армин к нам приезжает. И вот с 2013 года к нам уже ни Тиеста не приезжает, ни... Ну, вообще, вот сейчас ATB будет во Львове и в Киеве, к сожалению. В Одессе это вообще... Выбицы Баста, Ирина Билык, Ани Лорак. Ну, то есть в Одессе вообще не развивается. Не только транс, не техно, к сожалению. Просто вот делают вечеринки с сумасшедшими ценами на украинских исполнителей. Хотя в Ибици был Дэвид Гуэта. Это лучший диджей 2010 -го, по -моему, года, по-моему. года. И Тиеста даже приходил Приходил как Посетитель вылицу Так что Транса мало Транс уже не тот А, Казантип еще был в Крыму Который тоже Ар... Армин выступал На Казантипе и снял там даже трек Гая Туван Так что вот так А, Трансером Я был трансфером до 2009 года Приехал на Global Gathering и там был Ричи Хокин и Дарфар. Когда я послушал их сеты, понял, что Техна... И у меня начало внутри э, бороться Транс и Техно. Но Техно, можно сказать, победил. Транс я слушаю очень редко, когда мне плохо. Плохо мне очень редко. Многие недоумевают, как можно не пить, не курить и отрываться. Вот я был, наверное, единственным человеком, особенно. Точно был единственным человеком, когда мы ездили автобусом. Я не пил, все пили, и все как это так. Не знаю, вот мне как-то при рождении. Как-то, я не знаю, дали чувство э, чувствовать музыку, получать удовольствие от музыки. То есть... Э, мне не нужно пить, курить и нюхать что-то, чтобы почувствовать вот именно что такое транс. Вот я просто сижу, расслабляюсь и ощущение, как будто вот тебе мозг, массаж мозга делаю. Ты просто вот расслабляешься, и твоя душа, вот как будто ты отдаляешься от тела, вот душа отдаляется, и вот она с ритмами музыки, она вот так вот уходит, уходит, ну я не знаю, как это передать. Вот на этих всех ивент, ивентах, да, Арми Нолли, Тиеста, Global Дезеринг, это вот просто непередаваемая атмосфера. Люди все счастливы, никогда нету драк, никогда, если шарпанут, всегда извиняются. Так что, вот День Трансфера, 8 мая. Я не знаю насчет других, есть ли другие праздники, день драмера, день технаря, но вот пока что день... Если есть, пишите в комментарии, буду знать, какой это день. Знаю, что есть день диджея. Так что, ребята, всем спасибо, всего вам самого приятного и полезного.